Здравствуйте, друзья! В эфире Геоэнергетика Инфо. Максим Радайкин и сегодняшний мой собеседник Александр Фролов. Здравствуйте! Здравствуйте, здравствуйте. Блумберг пишет, Украина начала получать американский сжиженный газ через Грецию. Как этот газ проходит на Украину, если обычно он идет в обратном направлении? Спасет ли СПГ украинскую энергетику? И разве Украина не выживет на собственной этой добыче? Максим, вот сейчас в режиме диалога 6,3 плюс 3,5. Сколько будет? 9,8. Вот. Что мы только что с Максимом посчитали? Мы с Максимом только что посчитали а, следующее. Смотрите, мы посчитали, во-первых, разницу между объемом запасов на 50-й неделе в подземных хранилищах Украины в 2024 году. И мы удивительным образом посчитали, а сколько было на 50-й неделе в подземных хранилищах Украины на 50-й неделе в 2023 году. Сейчас мы все объясним. Смотрите, а что это за 3,5 вообще? Это разница между запасами в 2023 году к началу сезона отбора и в начале сезона отбора в 2024 году. Притом, на данный момент есть данные. Сейчас есть данные об объемах запасов в подземных хранилищах Украины на 50-й неделе 2024 года. Более свежих статистических данных, ну вот, я пока не видел. Там 6,3 миллиарда кубических метров. А в тот же период времени было 9,8 миллиарда кубических метров на 50-й неделе 2023 года. Разница 3,5. 6,3, 9,8, 3,5. 3,5 это разница, в принципе, между накопленными запасами, сохраняющаяся в весь сезон отбора, исходя из накопленной к настоящему моменту статистики. Но что еще такое эти 3,5 миллиарда кубов? А это запасы активного газа, которые оставались в подземных хранилищах газа к концу отопительного сезона 23-24 годов на Украине. То есть к началу отбора текущего было накоплено столько газа, что если его будут потреблять в тех же объемах, в которых его потребляли в прошлый сезон отбора, в прошлый отопительный сезон, то к концу отопительного сезона в подземных хранилищах на Украине будет ноль. Можно было бы предположить, что в этом году меньше газа закачали иностранные игроки. Это важная история для нашего вот этого разговора. Запомните, пожалуйста. И как раз в контексте поставок СПГ и прочей вот этой вот лабуды, которые сейчас пытаются взбодрить население Украины в отопительный сезон. Можно было бы предположить, что меньше газа закачали, значит, вот эти персонажи, и разница этим вызвана. Ну, то есть, активный газ – это тот газ, который вы закачали и который можно извлечь. Есть еще, есть еще газ, который нельзя извлекать, то есть общий объем в подземных хранилищах Украины, который обычно озвучивают населению, широкой аудитории на Украине, это не тот газ, который можно извлекать. Извлекать можно активный газ. Вот мы о нем. Можно было бы предположить, что сейчас туда закачано только то, что нужно самим украинцам, что нужно внутреннему рынку, без учета зарубежных игроков, которые испугались ударов по газотранспортной инфраструктуре в начале 2024 года, которые испугались перспектив, открывающихся после прекращения транзита, и вот они ничего не накапливали. И, мол, ну, накопили меньше, но это как раз то, что нужно Украине, и они просто меньше вот будут отбирать, те же самые 3,5 миллиарда кубов и останутся к окончанию сезона отбора. Но 50-я неделя, уже больше месяца идет отбор, а разница сохраняется. О как!
Может быть, когда мы посмотрим данные за 51-ю, за 52-ю неделю, за первую неделю 25-го года, мы увидим, как вот, знаете, вот график 24-25 годов начнет выходить на такое, на плато, и все, вот как раз вот эта разница между зарубежными игроками и внутренним потреблением раскроется. Но если не раскроется, то у меня плохие новости для потребителей на Украине. Правда, те, кто из потребителей на Украине смотрит наш канал постоянно, мы этими новостями уже делились. Ну, просто сейчас накапливается статистика, и пока эта статистика не в пользу идет. Опять же, я могу предположить, что какие-то объемы, накопленные зарубежными игроками, просто ускоренно отбирались вот в течение вот этого хвостика, пока транзит сохранялся, и сейчас все, баста, перестали отбирать, и вот на первой неделе мы увидим, как отбор резко сокращается. Увидим, вам расскажем. Но пока ситуация складывается неприятная. А к чему это? К чему этот разговор про ПХГ, если мы говорим про 100 миллионов кубических метров, которые вот завезли через Грецию компания ДТЭК, и скоро эти 100 миллионов американского СПГ прибудут вот на Украину. Как они прибудут на Украину? Это первый вопрос. Второй вопрос. А они куплены для Украины или для компании ДТЭК? Просто так как сообщает нам об этом компания ДТЭК, то куплено это не Украиной, государством. Это куплено частной компанией, частной лавочкой, у которой есть свои интересы на территории Европы, у которой есть свои интересы в целом отличающиеся от интересов населения Украины. И когда она сообщает «мы купили», намекая, что, ну, во-первых, Ахметов молодец, в отличие от всех остальных, он, видите, с Америкой договорился. Правда, для покупок американского газа не нужно договариваться с Америкой, потому что Америка никому ничего не продает. Но это ладно, мы сейчас коснемся этой темы. Он с Америкой договорился. И вот он, в отличие от вот этих вот всех, видите, газочек купил. А значит, этот газочек скоро будет на Украине. Нет, не значит. Этот газочек может быть продан на территории Европейского Союза. Этот газочек может вообще не дойти до потребителей на Украине, либо дойти в гораздо меньших объемах. Но предположим, что все эти объемы, все 100 миллионов кубических метров, должны дойти до потребителей на Украине. 100 миллионов – это, конечно, очень впечатляющая величина. И сейчас мы откроем страшное оружие, просто страшнейшую вещь из того, что придумало человечество за прошедшие, ну, как минимум 100 лет, а именно откроем калькулятор. И разделим 20 миллиардов на 365. И получим мы с вами 54, ну, почти 55 миллионов чего? Миллионов кубических метров. Это средний спрос на газ на Украине в период, ну, в период с учетом потребления годового в 22-м, 23-м, да и в 24-м годах. Там около 20 миллиардов потребляется. Знаете, 19,8, ну вот в таких пределах. Округлим 20 миллиардов. 55 миллиардов среднее потребление. 55 миллионов кубов в сутки среднее потребление. Но зимой этот показатель можно смело умножать на 2. Если мы умножаем его на 2, ну потому что зимой потребляется где-то в 2 раза больше, чем летом, ну и можем вот средний показать, в пиковое потребление может быть даже больше, чем в 2 раза больше, чем летом потребляться. Вот. То есть от средний показатель мы смело можем раза в 2 увеличить. Опять же, не для точности не для какой-то сверхточности, а просто для понимания порядка величин. И получается, что вот этот груз СПГ, привезенный из Соединенных Штатов, то есть там, кроме СПГ, я так понимаю, еще молекулы свободы какое-то место занимали. Ребят, очень невыгодно такое покупать. То есть объем прежний, а там еще мусор какой-то вот у вас. Кроме CH4, вот, у вас еще какие-то молекулы свободы. Вам с этим надо разобраться. Ну ладно, отбросили натужный юмор, хотя
Не знаю, когда говоришь про поставки американского СПГ на Украину, очень тяжело вот от, знаете, ерничания, сарказма и прочего избавляться. Прошу прощения тех наших зрителей, которые морально страдают от моих шуток. Продолжайте нас смотреть и страдать дальше. Если вы не страдаете, а наслаждаетесь, обязательно напишите в комментариях. Если страдаете, тоже напишите в комментариях и подпишитесь на этот канал. Так вот, получается, что этот груз американского СПГ – это потребление газа Украины за сутки. Ух ты! Молодец, класс, супер. Восхитительно. Я правильно понимаю, что если не озвучены, ну, я так предполагаю, что если вы не озвучили какие-то дальнейшие планы закупок газа, то их нет? Я предполагаю, просто потому что такая компания, как ДТЭК, вряд ли бы умолчала, если бы у нее был не только текущий груз, но и какие-то еще грузы, которые вот они купили, и скоро они прибудут, и вот какие мы молодцы, мы, в отличие от вот этих вот всех, заботимся о неньке ридной. Как можно этот газ из Греции доставить до... Как можно этот газ из Греции доставить до Украины? Физически можно вообще его не доставлять. Можно использовать своповую операцию. Если на территории Украины кто-то из зарубежных игроков, например, компания МОЛ, хранит какие-то объемы газа, и она почему-то хочет получить, например, газ вот в Венгрию, из Греции это, ну, можно сделать, то можно договориться с компанией ДТЭК о том, что вот этот газ прокачивается в Венгрию, а газ на территории Украины, хранящийся, там 100 миллионов кубических метров, извлекается и отдается компании ДТЭК вот в счет вот этих объемов. Ну вот своповая операция. И опять возникает вопрос, а сколько вот эти нерезиденты накопили газа в подземных хранилищах Украины? Накопили ли они что-нибудь? Ну, учитывая данные, которые мы видели в 2024 году, и учитывая, что текущее потребление совпадает с тем, что было в 22-м, 23-м, ну и, собственно, в 24-м годах, то мы можем предположить, что какие-то объемы нерезидентов в подземных хранилищах все еще есть. И поэтому подобного рода своповая операция вполне может быть проведена. Ну, то есть, если мы предполагаем, что все 100 миллионов кубических метров куплены для того, чтобы поставить их на Украину. Ну, то есть на Украине уже есть объем, который вам не принадлежит, вы его извлекаете из ПХГ, и это уже ваш объем, потому что вы тот объем, который вам принадлежит в другой стране, продали владельцу вот этих 100 миллионов, которые лежат у вас. Все, так можно сделать, да, это нормальная история. Другое дело, что в эти 100 миллионов будет включена еще транспортная составляющая. Да-да, будет включена транспортная составляющая. Представляете, ПХГ у вас на территории, миллионы кубов у вас на территории, они никуда на самом деле не гонялись. Вы их из трубы, ну не вы, а владелец как бы из трубы взял и закачал. Но транспортную составляющую в эти 100 миллионов надо будет включить. Ну, вы же европейская страна, европейская. Кроме того, пусть эти 100 миллионов на вашей территории, опять же, я не говорю, что именно так будет сделано, но это самый простой, самый доступный путь, вот из всех возможных. Так вот, но на вашей территории, да, но ввозную таможенную пошлину надо будет заплатить. Да, эти 100 миллионов кубических метров в режиме таможенного склада находятся. Но так как это своповая операция, и теперь юридически это ваш газ, который вы как бы прошу прощения, импортировали из Греции, то, извини, заплати таможенную пошлину. Ну как это? Ну ты же ввез, ну все. Транспорт, ввоз. И получается, что кроме той цены, по которой этот газочек был куплен, есть еще вот эта нашлепка. Все, на сегодня все. Всего хорошего. Надеемся, этот предрождественский ролик вас порадует и поднимет вам настроение. На сегодня все. Всего хорошего. Делитесь этим роликом в соцсетях. Подписываемся на нефтегазовую игру. Это мой телеграм-канал. На Инфотек. Это телеграм-канал, к которому я также имею самое прямое отношение. Геоэнергетика инфо, Борис Марцинкевич аналитика. Подписываемся, в общем, везде, все читаем, за всем следим. До вас мы все рассчитываем. Всего хорошего. Александр, большое спасибо за комментарий. Друзья, все ссылки будут в описании и закрепленном комментарии. Там же будут реквизиты для желающих финансово поддержать наш проект, чтобы мы и также бодро вещали на всех площадках без монетизации. Спасибо, до новых встреч.